Да, абсолютно верно. Вот мы сегодня весь день на объекте, солнце у нас крутится вокруг нашего дома, уже вот скоро вечер, и весь день светит солнце, достаточно жарко. Как решить этот вопрос? Элементарно. Мы устанавливаем мультифункциональное стекло с напылением Solar. Человек приходит домой, не жарко. Это стекло минимизирует подачу ультрафиолета в помещение. Что это? Это значит, мебель у нас не выгорает, обои у нас не выгорают, цветы, которые у нас растут рядом с окном на подоконнике, не погибают от ультрафиолета слишком.